Это произошло со мной, когда мне было 12 лет. В то время мы были еще детьми. Любили исследовать заброшенные здания и просто играть в уличные игры. Однажды я с другом решил исследовать подвал, в котором мы боялись даже ходить. Мы пришли к заброшке. Сначала мы были на первом этаже, но после нашли лестницу в подвал. Мы спустились и с фонарем начали исследовать. Ничего не было особенного. Мусор и камни. И ничего так и не найдя, мы ушли оттуда. Целый день мы гуляли и веселились. Посидели чутка у друзей и уже решили идти по домам, как наши друзья предложили нам сходить в тот самый подвал. «Слушайте», — сказал Леха, — «а не пойти ли нам в подвал? Острых ощущений получить хочется». «Да там ничего особенного нету, мы сегодня ходили туда», — сказал я. «Ой, да брось, почему бы и нет? Все равно делать нечего, да и уже и вечер. Так что будет куда страшнее», — сказал Макс. И мы согласились и двинулись к той заброшке. Мы шли около получаса. Уже из-за поворота виднелась стройка. Подойдя поближе, мы залезли внутрь. Сначала мы ходили и исследовали. Первый этаж, второй этаж. И так и ничего не найдя, ушли оттуда. Стройка выглядела изнутри так, будто сейчас она просто возьмет и развалится. Но это нас не пугало. «Блин, что-то вообще ничего интересного на этих этажах нет», — сказал Макс. «Да, тут одна пыль и паутина, да и кирпичи валяются везде», — подтвердил Леха. «Ну что, ребят, время для подвала. Вкусненькое напоследок, так сказать», — сказал Данил. После этого мы спустились в подвал. Нас встретила черная мгла и сырость. Вступив первым, я пошел, и все хвостиком пошли за мной. Мы бродили довольно много времени. Как было сказано, ничего кроме камней и мусора тут не было. Мы уже хотели возвращаться назад, как послышался тихий свист. Мы притаились. Наступила гробовая тишина. Все фонарики мы сразу поотключали, ведь боялись, что владелец этого свиста может заметить свет. Спустя 2 минуты свист пропал. «Что это такое? Тут помимо нас кто-то еще есть?» — сказал Леха. «Не знаю. Может, кто-то зашел в подвал нужду справить?» — сказал я. «Ох, что мы перепугались, как котята. Сейчас пойду проверю», — сказал Макс. Он ушел во мглу, включил свой фонарик. Прошло около 5 минут. Его все не было. Мы уже стали паниковать, и я решил узнать, что с ним случилось. Пройдя пару метров, я увидел Макса. Он был мертв. У него был огромный порез на шее. Вот это было сделано каким-нибудь мачете. Я испугался и просто упал в лужу от безысходности. Но поняв, что если сейчас я не встану, я повторю участь Макса. Я быстро встал и направился в сторону моих друзей. «Ребята, нам срочно нужно валить. Тут находиться смертельно», — пробормотал я. «А что было-то?» — поинтересовался Леха. «Да Макс мертв. Я обнаружил его с огромным порезом на шее», — сказал я. «Ой, да ну серьезно. Я сейчас пойду проверю. С Максом, небось, сговорился нас напугать?» «Дебилы», — сказал Леха и ушел в сторону Макса. «Он что, реально мертв? Ты не шутишь?» — сказал Данил. «Да нет, я видел. Я боюсь того факта, что маньяк еще не ушел. Он наверняка еще в подвале. Нам нужно срочно отсюда валить», — сказал я. После моей речи послышался крик Лехи. Душераздирающий крик. Мы затаились в углу комнаты. Боялись даже дышать, ведь это уже было далеко не шутки. Спустя минут 15 мы решили выйти. Выйдя из комнаты, мы увидели тело Лехи. Макса не было. Леха был весь в крови. У него не было глаз и были сломаны ноги. Данил хотел закричать, но я успел заткнуть ему рот и привести в себя. «Дебил!
Не смей кричать, нас заметят, и тогда мы будем валяться тут и гнить, пока нас не найдут. Данил покивал головой, и я отпустил руку. Мы тихо шли по коридору, и слышались чавкающие звуки. Видимо, это был не маньяк, а какая-то тварь, которая тут обитает. Мы выбрались из подвала и сразу же побежали по домам. Я рассказал эту историю родителям. Они мне поверили и вызвали полицию. Полиция обчистила всю стройку, но ничего не нашла, кроме огромных луж крови. Теперь каждый раз, проходя мимо стройки, я слышу этот пугающий свист.